Артюр Рембо. Первое причастие. В деревнях глупотах по церквенке налепят, где 15 ребят, потеснясь у колонн, могут слушать все тот же божественный лепет, чем гротескный чернец квасит нудный канон. Солнце будет, пронзив тонкий лиственный трепет, краски выцветшие обветшалых окон. Материнской землей станет камень вчерашний. Сколько не сосчитать груд земных голышей повстречаете вы в содроганиях пашни и вдоль охровых троп меж пшеничных межей, на узлах шелковиц, где розарий домашний взялся в рост, отчего синь горлянки свежей. Вязким клеем воды голубой с простоквашей губно сотнями лет приносили доход. Если набожность есть в именитости нашей, в Нотр-Дамы святых, что вошли в обиход, мухи, стойлом смердя и трактирной парашей, воском сыты жужжат, чтоб нагадить на свод. Дети вечно должны за простые заботы, за семейный очаг, отупляющий труд, и выходят они, забывая тесноты, где священник Христов был с пожатием люд. Кров тенистый ему для духовной работы, а детишкам на лоб темно-солнечно жгут. Первый черный наряд, день прекраснейший тортов, там, где Наполеон и лихой барабан, где Иосифы и Марфы с видов обтертых в непомерной любви смотрят на поселян, и для знаний еще карты две распростерты. Вот и все, чем щедры полы этих сутан. В радость девушкам храм, даже если заслышат, кем их парни зовут, говоря меж собой, после мессы юнцы выражениями брызжа по кофейням сидят гарнизонной гурьбой и горланят свое, песня жутко бесстыжа, и чистят богачей блузы в напуск слепой. В это время кюре у себя за оградой на рисунки глядит, а вечерняя мгла издалека полна смутной грубой надсадой сельских танцев, и он замечает с досадой, что она и его ноги в пляс привела. Это черный пират ночь на небо сошла. Все тихи, для кого в первый раз причащенье, беден или богат, всем священник сулит то же, что маленькой незнакомке в смиренье с желтым лбом, и отец, как привратник, молчит. В день великий какой назван вероученье, Бог скрапильниц своих этот лоб оснежит. Накануне она, чая недомоганье, что серьезнее, чем таинство, ритуал, поначалу дрожит лишь, кровать в наказанье, дрожь внушает одно — это, детка, финал. Словно тайну любви от сестер скрав в комодец, руки к сердцу прижав, счесть желает она Иисусов, святых ангелков, Богородиц, и спокойно душа пьет всю чашу до дна. Адонай, небеса в переливах зеленых окунают в латынь окончание чело, и запятнанные чистой кровью спасенных в белый снег полотна опускают крыло. Ради девственностей будущих, настоящих, чтоб простился ей грех, умоляет в бреду, но прощенье твои у царицы скорбящих леденей, чем желе и кувшинки в пруду. Вскоре дева с небес станет девой из книги. Приступ набожности никого не спасет. Воображение скуют нищета и вериги.
жесточайшей тоски, повседневных хлопот. Ужасая своей непристойностью дикой целомудренную голубую мечту, будет грезить она благодатной туникой, той, которой Иисус прикрывал наготу. Хочет все, только ноет сердечко, на подушке следы всхлипов тяжких ночных, утром нежности вряд ли достанет местечко, вся в слюнях, тени тут же в проемах дверных, и не может уже, и не имется ей, штору, изгибаясь в крестце, убирает в чаду, чтобы воздух проник по открытому створу, под простынку груди, да еще к животу. Пробуждению ночи за окном побелело, в забытье голубом шторы в свете луны, с воскресеньем ее простодушье приспело, кровь из носа течет, и видения красны. И в тревоге, почти что на грани припадка, жаждет в Боге любви вековечной вкусить, жаждет ночи, она сердце рвется в догадках, под присмотром небес то ли пасть, то ли взмыть, ночи сторожевой, подле Девы Марии, кто не модствуя с ней, живость духа хранит, жаждет ночи она, чтоб могло в эйфории сердце вызволить все, чем без крика кровит. Светоч жертвы подъяв, малолетней супругой под звездою своей побрела по двору, где пугает белье за веревкой упругой и страшилище крыш черный на ветру. Ночь святую она скоротала в уборной, дымогарка в дыру потолка уходил, а дурной виноград веткой бронзово-черной по соседски гораст со двора колотил. За окном слуховым, все в зорницах летучих, небо низко влачас золотило стекло, тени стен суетя слались в лужах вонючих, там, где черные сны мостовых растрясло. Кто поведать бы мог о нечистых истомах, обо всем, что пройдет, о, какой идиот, кто миры исказил, чья работа не промах, раз проказа в конце это тело сожрет. И потом, затянув все узлы истерии и от счастья взгрустнув, различает она у возлюбленного миллион солнц Марии после ночи любви за остатками сна. Ты знаешь, что тебя я умертвила, сердце, взяла твое и все, что есть у нас и вас. О, я больна, пускай за мной закроют дверцы, положат к мертвецам, в чехводах свет погас. Еще совсем юна я знала онеменья. Христос не зринулся и в горло горечь влил, ты целовал волос моих переплетенья, и я позволила, ах, полно, нету сил. Мужчины, вам бы знать, что те, кто любят дольше, по совести своей, на свой позор и страх, они унижены и всех страдают больше, и что порыв любви – ошибка их и крах. И вот уже минул день первого причастия, не будет вновь мне твоих лобзаний вкус, душа моя и плоть все под твоей властью, полны лобзанием гнилым твоим, Иисус. Души в мерзости и в безутешной хворобе, течь в проклятии твоих зрят со дна пропастей, и возлягут они в непоруганной злобе, избежав на одре бренных плотских страстей. О Христос! Ты украл наши силы, стеная, и 2000 лет обрекаешь бледнеть, пригвожденный к земле стыд и боль головная, чтобы женскую скорбь мог распятый узреть. Июль 1871.